Майкл Ом делал социальные снимки для мужского журнала, а я делала более сдержанные работы для женского журнала. Посмотрим на твой снимок для мужчин. Можно крупником? Да. Чистый шелк. Глаза очень сильные. Перспективный снимок. Камера видит тебя. Тебе осталось только найти способ поведения на просмотрах. Я дома окружена. Я вижу перед собой девочку-ангела с невидимым мечом. Некоторые даже удивятся, как она не стала моделью.